продолжаем серию проповедей на тему Нагорной проповеди. Если микрофон, дайте кому-то, пожалуйста, в зале микрофон, чтобы читали Библию. Откройте, пожалуйста, Матфей, 5 глава. Матфей, 5 глава. Читаем с 3 по 11 стихи. Хорошо, я прочту с 1 стиха по 3 стихи сам. Потом будет много мест Писания, которые вы мне поможете читать. С 1 по 3 стихи. Увидев народ, он зашел на гору. И когда сел, приступили к нему ученики его. И он, отверзший уста свои, учил их, говоря: блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Небесное. Обратите внимание, что это слово, проповедь, которую он там здесь считает, он не считает эту проповедь для неверующих. Он считает эту проповедь прежде всего для своих учеников. Видите, что там написано в 1 стихе. Увидев народ, то есть много людей, а в народе, значит, не только верующие там была масса людей, и верующие, и неверующие. И увидев народ, он отошел от народа и зашел на гору. И туда на гору уже не все смогли за ним следовать. На гору уже с ним пришел, уже толпа осталась внизу. Толпа уже не смогла подняться на гору с ним. Потому что, чтобы подниматься на гору, надо уже усилия потратить. Тратить. И это самое. Но чтобы, когда он уже сел, когда он уже дошел туда и сел, уже не было народа. И кто там уже был? Кто остался? Уже остались ученики. Обратите на это внимание, очень важно. 1 стих. Увидев народ, он зашел на гору. Почему надо было ему пойти на гору? Это не только для того, чтобы ему было легче слышно, а потому что он хотел создать нелегкую ситуацию. Но ситуация, когда людям надо было платить цену. Ситуация, когда людям надо было жертвовать чем-то, комфортом, удобством, когда они должны идти на какие-то жертвы. И вы знаете, я чувствую, что это есть ситуация, это есть такой рубеж, мы пришли в нашу церковь, когда не просто все подряд могут или будут доверены определенными Божьими благословениями. Именно только тех, которые могут пройти и огонь и море. Люди, которые смогут поставить некоторые на алтаре. Люди, которые готовы жертвовать собой. Люди, которые готовы идти в любой ситуации, любое обстоятельство, через любые трудности, чтобы за Иисусом. Люди, которые готовы следить и следовать за Ним. Люди, которые не важны, которые важнее познание Бога, чем своего комфорта. Именно тем людям Бог хочет доверить драгоценности этого царства. Потому что то, что Бог здесь хочет дать, это вообще ключевые истины, которые потом определит судьбу вообще все эти людей, которые там были. О чем речь идет? Дело в том, что ценности, драгоценности Царства Божьего, оно недоступно внизу. Чтобы получить драгоценности Царства Божьего, надо подняться вверх. Надо подняться там через жертву. Если кто не может жертвовать, то не сможет, то не достоин получить жемчужины Царства Божьего. Это я раньше оставался внизу, я это плохо знал, эту истину. Я оставался с людьми внизу, с народом, и прямо там с ними как бы варился. И говорил, и давал всем, и доверял за всем. Нет, но Бог, Иисус так не поступал. Иисус создавал тяжелые ситуации. Иисус создавал тяжелые обстоятельства, чтобы люди решили для себя, чтобы они определили для себя, мы ценим больше ценности царства, или мы ценим больше удобства и комфорт. Что мы больше всего ценим? Слушайте, вечные ценности, за них надо платить цены.
za вечные ценности, за них надо обязательно какую-то цену платить. И если вы не хотите, вы из тех людей, которые не любят и не хотят жертвовать ничем, и ничего жертвовать, то вы недостойны, вы просто недостойны получить Божьи жемчужины и Божьи ценности. Тот, кто не готов идти на неудобства, тот, кто хочет делать только то, что ему удобно, то, что ему легко, тот просто не благонадежный для Царства Божьего. И многие люди сегодня, Бог так и скажет им, что они не благонадежны для Царства Божьего, потому что они не любят чего-то жертвовать. Они все хотят, чтобы все было на их условия, на их слова, то есть на их условия. Они хотят, чтобы, Бог пришел на их уровень, чтобы Бог, не они уступили, а чтобы Бог уступил им, и чтобы все было по-ихнему. Братья и сестры, насколько вы готовы сегодня, вы лично, я сейчас к вам лично обращаюсь, насколько вы готовы жертвовать какие-то, может быть, удобства, жертвовать какие-то, может быть, комфорта, жертвовать какие-то, вещи, допустим, даже возьмем ночной молитвы, некоторые приходят на ночную молитву здесь раз в неделю, и каждый день здесь у нас ночная молитва, люди приходят, потому что вы не можете ожидать, что человек, который приходит сюда на ночной молитве каждый день, или молится до 2, до 3 часов утра, или до 6 часов утра, никак не справедливо ожидать, что такой человек будет иметь одного уровня благословения или помазания с тем человеком, который вообще никогда не ходит. Невозможно. Тот человек, который платит цену, который жертвует, который простирается к Богу, который, рискует все свои какие-то, положения или статус, чтобы искать Бога. Безусловно, такой человек, дастся больше, такому человеку будет дано намного больше благословения, чем тот, который говорит, мне как, мне все равно, мне что, мне как, мне неудобно, я не могу себе позволить, Насколько вы готовы платить цену за то, за что вы хотите получить от Господа? Насколько вы готовы жертвовать? Сколько вы сможете жертвовать? Вот сейчас, допустим, многие люди начали ко мне ходить на домашние группы. Они же мечтали об этом. Хотелось бы попасть к пастору на домашней группе. Как хотелось бы попасть к пастору. Хотелось бы попасть. Теперь попали некоторые. И у них все неприятности жизни началось просто. Начались все неприятности их жизни. Раньше могли спать лишние часы. Раньше могли себе позволить поболтать по телефону лишнее время. Теперь некогда, не то что по телефону болтать, некогда спать по ночам. Потому что столько заданий, столько работ им приходится сейчас отчитываться передо мной, что они уже не знают, что им хочется больше. Может быть, им уже охотно отказаться от этих домашних групп вообще больше. Но они знают, что за этим потом стоит что-то. Посмотрите, в этом местописании толпа народа, только считанные смогли подняться на гору. Но те, которые смогли рискнуть и подняться на гору, они уже имеют другое имя. Им уже дано другое название. Их уже не называли народ, толпа. Что такое народ, толпа? Это безликий. Это без лица. Это просто толпа. Это просто народ. Это как украинские политики. Они любят народа в общем, загально. А вот конкретно, чтобы их любить, чтобы запоминать их имена и заботиться о них, никто не хочет. То есть легче, потому что народ это без лица, народ это просто песок на море, то же самое, или риск, без имени, без названия. То есть просто масса. Вот эти тоже ученики были тоже массами. Вот еще 5 минут назад они были масса. Но они приняли решение, которое отличило их от массы, от которой отделила их от толпы. Решение идти и жертвовать. А в чем в этом случае жертва это состоялась? В том, чтобы карабкаться туда наверх. Может быть, кто-то падал, может быть, кто-то, вещи какие-то получил. Но он говорит, что я доберусь туда. И может быть, кто-то молодой, кто-то пожилой. То есть, вот это всегда принцип.
Я своему ребенку сейчас иногда учу, Фарес, и говорю, слушай, Фарес, тебе хочется гулять все время, да, и смотреть телевизор, и мультики. А я тебе говорю, и когда мы тебе говорим, что-то делать, тяжело, это трудно. Я говорю, вот как раз ключ к успеху в жизни, это в том, чтобы сознательно идти делать все трудное. Вот то, что трудное, именно на это иди. Вот то, что трудное, именно вот это делай. Если на домашней, в школе, вам дают задания какие-то, никогда не иди на легкие. Всегда иди на трудные. Всегда делай трудное дело. Потому что то, что отличает успешных людей от неуспешных, от неудачников, это то, что успешные люди, это люди, которые приучили себя идти на трудности. И через трудности выполнять какие-то задания. И через эти трудности, эта трудность, это как горы, на которые они поднимаются. И эта трудность становится для них возвышением. Когда ты внизу там, это одно. Но когда ты платишь цену и поднимаешься сюда, это совсем другое. Ты уже на возвышенность. Потому что ты платил цену и поднялся. То есть трудности, это лестница, это, как это называется, springboard, трамплин. Это трамплин для возвышения. Трудные задания. Не надо никогда от них отказываться. Вся жизнь такой. Это либо в бизнесе, либо в политике, либо в духовном мире, либо служение Богу. Что бы ты ни делал, нельзя на шару. Вот, это наш менталитет, на шару проехаться, да, не получится. Кто хочет на шару, то больше теряет, наоборот. Кто хочет на шару, то платит дважды. Кто идет на шару, то платит 10 раз больше, чем тот, который платит цену. Давайте это поставим, прогвоздим это у себя в голове, что раз и навсегда, чтобы это раз и навсегда до вас дошло, что в моей жизни я не позволю шару, я не хочу ничего делать на шару больше. Все. Шара больше не пройдет, потому что я лучше пойду, буду все проходить трудности, которые необходимы, буду проходить все ситуации, но я не позволю, чтобы позволить себе что-то делать на авось, или на половину, или на 50%, даже на 90% не позволю себе что-то делать. Я всегда буду делать все на 100%, и буду делать даже намного больше, чем от меня требуется. Это один из ключевой принцип возвышения в этой жизни. Надо идти до конца. Не надо делать только то, что просят тебя делать. Надо сделать то, что тебя просят делать, но еще и лучше делать того. Если тебя просят идти на 1 километр, пойди 2 километра. Это то, что Иисус сказал. Если просят у тебя 1 час работать, иди работай на 2 часа. Это есть Он этим самым очень приучит нас источник возвышения в жизни. Тот, кто сознательно идет на жертву, тот получает новое название, новое имя. Он отличается от толпы. Бог таких людей отличает. Так же, как Он отличал учеников. Они раньше только что были толпой, только что были всего лишь народ. Но благодаря тому, что они пошли на жертву, они пошли на неудобства, они пошли на какие-то, может быть, непопулярные меры и шаги. Но благодаря тому, что они победили себя, преодолевали себя, одержали победу над собой, наступили на это обстоятельство, смело шли вперед, благодаря этому тут же уже Бог произвел разделение между служащим и неслужащим. Разделение между теми, которые готовы жертвовать, и теми, которые хотят просто на авось все это пролететь или на шару. Бог тут же дает имя, дает звание тем, которые платили цену. Братья и сестры, возвышение, звание, должности, идентичности приходит тем людям, то есть признание приходит тем людям, которые платят цену в этой жизни. Признание приходит только тем людям, которые не идут на самые дешевые
varianty. Признание приходит тем людям, которые работают и делают все через «не могу». Через, хотя бы это тяжело, они все равно это идут, и они это делают. Нету легкий путь к успеху. Нету легкого пути к успеху. Поверьте мне, нету легкой дороги к успеху. Если кто-то вам это обещал, если кто-то вам сказал, что легко там можно добраться и чего-то достичь в жизни, это путь никуда. Это путь, наоборот, к возвращению назад. Потому что то, что вы получите легким образом, вы также легко и потеряете его. Но то, что вы построили твердо, основательно, оно никогда не потеряется. Она будет твердо навсегда. То есть нету легкой пути. Поэтому ища легкие пути, это путь никуда. Это путь никуда. Если вы ищете легкие пути, добиться какого-то результата, добиться какой-то цели в жизни, вас обманывают. Но больше того, вы себя обманываете. Допустим, я учился в университете в Беларуси, да? И люди все пользовались шпаргалкой. Вот люди пользовались шпаргалкой. И вот эти шпаргалки, это просто эпидемия уже стала. Я не знал ни одного студента советского, то есть русского, в то время, когда, там были иностранцы и русские, не знал ни одного человека, кто бы не пользовался шпаргалками. И они все до сих пор, никто их не знает. Позаканчивали университет, кто-то из них даже красный диплом, и аспирантуру, и что угодно, какой-то. У них все написано, диплом, но ничего не добились в жизни. Но некоторые, я лично и другие, которые трудились, которые платили цену, которые, это, конечно, больно тебе. Очень думал, что это несправедливо, они шпаргалками, а я без шпаргалками. Но это каждый обманывает себя. Каждый работает над собой. Но оказывается, потому что некоторые мои друзья говорили, история КПСС, что это такое? Мне все равно это не пригодится в жизни. Философия, ленинский марксистский, или как там. Да, марксистский ленинизм, да. Мне это не пригодится в жизни. Вы знаете, что я потом обнаружил? Я обнаружил, что да, может быть, не пригодится эти ленинский марксизм, или как там. Марксизм, ленинизм, да, марксизм, ленинизм. Вроде бы это тоже действительно не пригодится. И научный атеизм тем более не пригодится. Но вы знаете, что я обнаружил, что пригодилось? Они сказали, не пригодится, поэтому шпаргалку сделаем. Они сделали шпаргалку, то есть не учились, не трудились. А я, который точно верующий, не пригодится точно. Но все равно учили это все. Но вы знаете, в чем это пригодилось? Это пригодилось в том, что я сидел 6 часов каждый день в библиотеке, и я приучил себя, как это называется, стамина, выдержку, это как это называется, выносливости, усидчивость, выносливость, усидчивость, но дисциплина. И способность сидеть на одном месте. Вы знаете, что я потом обнаружил? Мало людей могут держать фокус. Мало кто умеет держать фокус. Допустим, вы здесь были на проповеди, да? Сам все хорошо, я все помню, пока вы здесь. Но вы ушли, кто-то вам позвонили, привет, Саша, пришел домой, уже завтра, вообще забыли, что вы в церкви. Люди не умеют держать фокус. Вы знаете почему? Потому что они не были научены. Не было процесса дисциплинирования себя. Не было вот такие упражнения или возможности у них в жизни, когда нужно было, настересно и напорно вот так учиться, чего-то искать, конкретно посвятить себя. Вот эти мои 6 часов в день, каждый божий день, кроме воскресенья и субботы. 6 часов в библиотеке тупо. Сплю, это самое, дремлю, все равно там сижу. Просыпаюсь и там сижу, все равно. То есть способность просто держать, побеждать плоть, побеждать вот это, усталость, побеждать
Вы знаете, как оно потом мне помогло в жизни? Как оно теперь мне помогает? Оказывается, чтобы потом стать кем-то в жизни, нужны будут вот такие выносливости. Нужны потом эти все способности держаться, учиться, заниматься. И даже не оглядывая. Причем 6 часов это еще ничего. Это, оказывается, придется время, когда мне надо будет по 6 часов просто без прорыва молиться. По 6 часов в день. Почему я смог это потом сделать? Потому что у меня была уже практика. У меня было это все эти моменты, когда я сидел в одном месте. Я абсолютно могу вам сказать, что мало человек, кто может сидеть в одном месте. Не за телевизором, просто сидеть на одном месте, считая 6 часов подряд. Мало таких людей сейчас. Ну, вообще. Потому что очень куда-то идти, носиться и так далее. То есть нету способности держать фокус, концентрации. Это самое, потому что учеба, вот что это дает. Мне говорят, ну что это, пастор, вы используете, вот ваш диплом вам пригодился. А дело не в дипломе, дело в процессе, оно мне научился, обладать собою, процессом. Оно научилось мне заниматься собою, оно научилось мне самостоятельно мышление, думать. Многие люди не могут думать. Они только делают то, что приходит в голову. А я могу думать стратегически, потому что мне надо было читать литературы. 30 книг авторов разных. То литература, европейская литература, североамериканская литература, русская литература, древняя литература, разные. И люди обычно не читали эти все вещи. Они просто какой-то аннотации где-то посчитали и все. А я сидел и просто, а я по-русски не понимал. А я их наизусть все, просто все считал все равно. И это все потом пригодилось. Почему? Потому что сейчас Слово Божие, не надо открывать Библию. Если ты соберешь Библию от меня сейчас навсегда, у меня оно все равно живет уже все. И способности умственных, что пригодилась журналистика. Может быть, журналистика не пригодилась, но вот процесс дисциплины, эти трудности сознательные, куда я прошел, это они ответственны теперь за моего возвышения. Они научили меня, они, это были полезные упражнения, благодаря которым теперь я могу идти на любые трудности. Допустим, мы говорили сегодня с пасторами, и на понедельник говорили об этом, что некоторые люди приходят в церковь, и как только я, допустим, покаялся, меня не надо было убеждать в том, что надо служить, или надо набирать группу, домашнюю группу и так далее. Автоматом. Я не представляю, что кого-то надо убедить в этом. Я думаю, они что, не спасенные? Чтобы кто-то еще убеждал, чтобы служили, чтобы кто-то еще рассказывал, убеждал, чтобы набрали домашнюю группу. А потому что у них они не привыкли быть ответственными. Люди просто не привыкли быть ответственными. Или люди не привыкли, допустим, взять на себя инициативу. Пока ты их не натолкнешь, и не дашь по ногам, сам еще куда, и ты не натолкнешь, они не сдвинутся с места. Потому что они так учились в школе, так и учили в университете или в институте. Лишь как-нибудь, меня все равно же продвинут. Пройдет, шару. И мы думаем, что шара это благословение. Это проклятие. Потому что этими шарами мы ставим крест на себе. Этими шарами мы вычеркнули свою будущность. Этими шарами мы заблокировали себе дорогу на будущее. Но те, которые платят цену, те, которые готовы идти работать с утра и вечера, вы знаете, они всегда ценны везде. Они всегда ценны везде. Они были ценны в глаза Иисуса. Он именно с ними сел. Кто бы хотел, чтобы Иисус прямо с ним сел? А он не сядет с вами. Я вам точно гарантирую. Он сядет только с теми, которые ищут его лицо постоянно. Он сядет только с теми, которые платят цену через неудобства и так далее. Допустим, вот эта пара. Я видел их однажды, в четверг. Может быть, даже сегодня было. Они целый день с утра, с 10 утра, пришли сюда. 2 человека, муж и жена,
и прославление Богу, поклонники. То есть не надо было, чтобы аудитория была, не надо было, чтобы 1000 человек было. Когда ты поклонник, ты поклонник. Это либо ты один там в зале, либо 1000 человек в зале, либо 100 человек в зале, либо вообще никого нет. Ты с Богом. Когда ты поклонник, ты в Израиле поклонник. То есть он там, они поклоняются вдвоем. Это в то время, когда объявляли в церкви, что каждый четверг, с утра до целый день, 10 до 6 часов, здесь поклонение. То же самое в среду, вот в эту среду, или вчера, или в прошлый раз. Я приходил сюда, здесь пастор Лариса просто сидит, сама и кто-то на нее, напротив нее, и микрофоном два, и микрофоном, машалла, и они молятся, что-то там превозношал. Я говорю, слушайте, не случайно Бог сказал, что я таких ищу, как там написано. Бог ищет поклонников в духе и истине. Бог ищет таких людей. Везде. Бог ищет искренних людей, преданных людей, которые не делают что-то ради галочки, которые не делают что-то ради аплодисментов, которые не делают ради того, чтобы получить какой-то погоны. Бог ищет людей, которые они сами ищут Бога, которые не надо их убеждать, не надо их переубеждать, не надо их толкать, не надо ничего. Они это делают с его сердца. Боже, пускай Бог нас делает такими людьми. И вы знаете, что Бог потом сказал? Если Бог найдет таких людей, Он сам будет искать. Если есть такие люди, которые поклоняются в духе и в истине, Бог начнет сам искать их. Мы все ищем Бога, но есть одни люди, которые Бог ищет. Бог ищет поклонников, которые поклоняются. Ищет. Он ищет их. Он ищет поклонников, которые поклоняются в духе и в истине. Сам их Он ищет. Сам их ищет. Он их ищет. Не они ищут Бога, Бог их ищет. Вот так же с успехом в жизни, так же с восхищением. И когда я смотрю на нас всех сидящих здесь, да, что мы делаем для Бога, чтобы доказать Ему, что Господь, я вот поднимаюсь на эту гору. Если бы вы были в те времена Иисуса, да, Он же вам не скажет, приходи по четвергам и по воскресеньям. Это легко. А кто-то вообще только по воскресеньям будет приходить. А кто-то еще напрягается, но придет и четверг, и воскресенье. А вот Иисус даст вам еще, Он вам может даже такое расписание написать. Каждый день, допустим, приходить. Вот. И таким образом Он рассеивает. Он отсеивает тех людей, которые Ему не нужны. Может быть, Бог таким же образом отсеивает, когда Он говорит нам набирать домашние группы. Может быть, Бог таким же образом отсеивает, когда Он нам говорит служить. Может быть, Он так отсеивает, когда что-то наши лидеры нам говорят делать. У нас проблема. Мы рассчитываем на Божье благословение. Мы бьем себя в грудь, мы хотим претендовать. Мы претендуем на Божье благословение. Мы претендуем на все Его обетования. Мы претендуем, когда это обетование. Да, мы претендуем. Когда это что-то классное, что-то приятное. Да, мы претендуем. Но когда это идет на жертву, мы уже, я не знаю, я не могу, я занят, я устал, ой. Мы уже не претендуем. Мы не претендуем, чтобы больше показаться, кто будет больше жертвовать. Мы не претендуем на то, что кто будет лучше меня жертвовать. Никто больше меня не будет жертвовать. Никто больше меня не будет трудиться. Никто больше меня не будет идти на это дело. Никто больше меня не будет показать посвящение. Вот в чем нам надо соревноваться? Нам надо соревноваться в жертвенности. Итак, толпа людей были внизу. Читай этот стих еще раз. Первый стих. Увидев народ, он зашел на гору. Может быть, дальше микрофон, что-то оно слишком... Увидев народ, он зашел на гору, и когда сел, приступили к нему ученики его. Посмотрите. В одном стихе сначала увидев народ. Вроде бы должен быть народ присел у ног его. Но не народ уже присел. Как это народ становится учениками? Путь становления
от народа, от толпы учениками, от толпы апостолами. Увидел народа. Хорошо, вроде бы народа видел. Народ же и должен съесть. Но уже не народ так стоял. Народа увидел внизу, но уже наверху уже не народ. Те, которые смогли из этого народа подняться наверху, уже получили новое имя. Новые признания. Они уже превратились в учениками. Это то, что я пытаюсь вам сказать. Ты не можешь идти на жертву ради Бога, а не ради Иисуса, чтобы быть с Ним. Они поднимались на эту гору ради Него. Ты не можешь идти на какую-нибудь жертву ради Иисуса, чтобы она была напрасно. Или даром. Он меняет твою идентификацию, свою идентичность. Он меняет твоего «я». Он меняет твою личность. Он меняет твою судьбу. Ты не можешь что-то чего-то жертвовать ради Него, и чтобы Он тебя не подметил. Но вот те, которые хотят на авось и на шару, они, их судьба там внизу, они пригвоздены, они приговорены к нищенской, жалкой жизни. Это самая большая беда в нашем обществе. Жить по шаре, на шару. Жить на шару. Но авось повезет, но проскочу. Но мы хотим меньше делать и больше получать. Мы хотим ничего не делать и все благословение получить. Но красавец. Такой ты такой единственный умный такой. Это самое большое проклятие, которое на нашей народе лежит. Все как-нибудь, ну, поверхностно, ну, как можно побыстрее, ну, как-нибудь делать видимость. Проскочить. Народ Божий, мы не должны стать таковыми. Библия говорит, что все, что находит рука твоя делать, делай по всей силой твоей. Делай всей силой твоей. Все, что находит рука твоя делать, делай всей силой. Давайте будем людьми максимализма. Давайте будем людьми лучшего, большего, самого высокого назначения, самого лучшего качества. Людьми, ну, высшего сорта, первого сорта. Я сейчас смотрю на вас, и я боюсь даже задать этот вопрос. Не то, что я боюсь физически, просто я не хочу, чтобы кто-то из вас покраснел. Жалко мне задать этот вопрос. И это вопрос именно о том, кто из нас действительно сможет себя бить в грудь и говорить, что я действительно через не могу, но я иду постоянно на то, чтобы жертвовать свои какие-то вещи, или не вещи, но жертвовать свое какое-то время, свое какое-то удобство, свои какие-то, это самые, потому что мне это неудобно, но я иду на это вот ради того, ради другое. Вот я смотрю на пастор Лили, она кидает головой, она одна из самых, наверное, самые жертвенные человек в этой серии, кого я знаю, с мужем. Потому что все привыкли думать о себе. Не все привыкли о себе думать. О себе, печься, да? О себе печься, о себе заботиться. Только не о Господне. Это то, что Павел сказал. Павел говорит, у меня нет такого, как Тимофей. Потому что все только о себе думают. Вот беда, бич нашего времени. Все только привыкли о себе думать. Но чтобы кто-то думал о Господе, нету. У меня нет таких усердных. Кто-нибудь скажет сегодня, я буду таким. Я буду таким. Я буду таким. Если Бог говорит такой дефицит, я не буду дефицитом. Машакалара бакабаба. Ищут людей, кто сделает то, кто сделает то. Не, кого нет. Обетование, помазание. О, все есть. Боже мой, как душа вообще некоторым людям позволяет. Вообще, как совесть позволяет людям, не могу понять.
Лучше вам быть героями там, где нужно жертвовать. Давайте мы с вами будем героями там, где нужно жертвовать. Не там, где на раздачу. Давайте будем героями там, где нужно чего-то, где нужно посвящение, где нужны посвященные. Давайте мы будем героями там, где нужно, лишиться чего-то. Вот это есть то, что имеет вес перед Богом. Этот стих еще раз читай. Увидел народ. Увидев народ, он зашел на гору. Слушайте, увидел народ. Холпа увидел. Вы знаете, что он сделал? Увидел народ. Он говорит, вы все хотите, да, то, что я принес? А я вам сейчас покажу, как я весь, как кто из вас есть, кто есть кто. Увидел народ и вообще не открыл рот. Закрыл рот, но рот остался закрытым. Увидел народ, там, пока народ все внизу, пока при комфорте. Закройте уста. Потому что, когда легко, когда через подачу руку подай, когда все близко, когда все это самое, не надо ничего жертвовать. Не мудро никому дать что-то драгоценное. Увидев народ, что он сделал? Он зашел на гору. Вот, он там ничего не говорил, молчал. Бог не раздает людям, которые хотят жить в комфорте, его благодать. Секреты Царства Небесного. А это были секреты Царства. Жемчужины Царства Божьего не раздается там далеко. Где народ просто пришли получать. Нет. И он зашел на гору. И когда сел, приступили к нему ученики. И когда уже на гору сел, почему не народ приступил? А потому что надо подняться на гору. А это не такие горы, как я на сцену сюда поднялся. Это горы израильские. Это можно целыми днями это делать. Подняться, только чтобы добраться до верху. Это можно 2 часа подниматься только. Или 3 часа подниматься, только лазить надо было. Кто-то сразу вспомнил, ой, у меня работа, ой, у меня дела, ой. И когда Иисус увидел, что оторвался он от народа, и те, которые смогли платить цену, оторваться с ним, они уже остались учениками. Они получили звание, получили должность, получили призвание, получили судьбу через эту жертву. И что он сделал, Иисус? И он, отверзший... И он отверз уста. А какие у него были уста до того, когда были внизу? Закройте ему уста. Это Бог такой мудрый. Все можно замешать. Ни одно слово нету случайно. И когда он уже увидел, что он оставит там внизу толпы, которые не хотят ничего жертвовать. И что только те, которые готовы за него жизнь положить, уже приступили. У него уста, которые были закрыты, и Библия замешает и обращает на это внимание. Что и сам жизнь, и автор жизни теперь готов ведать секреты жизни для тех, которые были готовы жертвовать собой. И отверзший уста начал говорить. Поэтому я сейчас решил собрать на следующую лидерскую, которые будут только тех людей, которые написали прошлую лидерскую. Я больше не буду тратить свою жизнь на людей, которые не хотят ничего жертвовать, ничего делать. Просто приходят сюда как на музей или в какой-то кинотеатр. Чтобы посмотреть на классного лидера, оратора, забавного певца. Поэтому я из этих работ, те, кто написал, вот как-нибудь написал, он что-то делал. Мы все соберем на лидерскую следующую. Но из этих я наберу те, которые более добросовестны. Я же даю задание.
Прошлое воскресенье я дал. По-моему, четверг тоже дал. И кто-то думает, что я не замечаю. А я знаю, что я делаю. Я нахожу тех людей, которые готовы чего-то жертвовать. Которые настолько любят истины. Которые, и эти потом, я создам с ними лично домашнюю группу. Допустим, мои пасторы спрашивают меня, пасторам нужно давать эти экзамены? Я говорю, не надо. Потому что они хотят, чтобы я по приказу. А я хочу, чтобы они сделали по совести. Я ищу людей совести. Поэтому они, те, кто ненавидят, так и не попадут ко мне на группу. Бог не есть лицеприятель. Вот Иисус так же делал. Братья, когда речь идет о Боге и о Творце, с охотно идите на жертву. Он хотел посмотреть, кто за ним пойдет. Ради него поднимется на эту гору. Ради него рискнет подняться на эту гору. Сколько вы рискнете, сколько вы рискуете ради него. А он всего 7 рискнул ради вас. Между прочим. Он ради меня всего рискнул. 7 жертвовал. 7 рискнул. Чтобы мне было жалко, чего-то рискнул ради него, не дай Бог. Господи, помоги нам. Давайте преклоним голову, будем молиться.